Добрый день, дорогие наши зрители. Как вы видите, в кадре со мной такой симпатичный, красивый мужчина. Это Вячеслав Семенович Богуславский. Сегодня мы хотим задать ему несколько вопросов, потому что он есть представителем этого Майдана и всех тех событий, которые здесь происходили. На Майдане я оказался, потому что побили моих знакомых ребят. Я не очень э, доверяю, ну, как бы, э, э, доверяю ситуации выбора между Россией и Европой, потому что я уверен, и человек, который 35 лет занимается единоборствами, точно для себя осознал и понимаю, что у Украины есть своя миссия, что Украина может дать новый вызов цивилизации, новый виток э, сознания, осознания, того, как должен жить человек, как говорит Игорь Дитковский в радости. Я совершенно с этим согласен вот и на майдане я появился э, сразу после того ну, то есть я здесь ходил еще когда были ноябрьские как бы мероприятия потому что много знакомых вот но э, э, Евромайдан я не поддерживал ну вот так активно как я поддерживаю тот майдан который появился после того как побили э, ребят вот ну и, и и первая моя мотивация была что ну как бы я должен высказать Свое мнение по поводу того, что мы не быдло, и бить нас нельзя. С нами нужно общаться, и нужно вообще осознать, что мы люди вот, и попробовать жить дальше по-человечески. Ну а когда после первого числа Майдан стал тем явлением, которым, в котором он превратился, вот, стало понятно, что нужно искать смысл. И я вдруг понял, что это вот тот шанс, ну, мне показалось, что это тот шанс, где можно да изменить систему не власти а вот вообще систему жизни в украине то есть украина получила возможность изменить систему не одних на вторых как получилось к сожалению пока вот а изменить систему тотально и вот как бы наши поиски наши мысли наши раздумия привели нас к тому что изменить систему можно через инструмент национальных сбор вот, потому что мы очень системно подошли к изучению этого вопроса. Вот. У нас были очень профессиональные э -э, и, и философы, и менеджеры, и, и, и конституционалисты, и юристы, и мы разработали схему, которая прошла все круги необходимые как модельный проект, и мы вышли с этим проектом, желая, чтобы майдан э, инициировал появление национальных сборов проведение национальных сборов как э, э, системы которая меняет э, меняет полностью всю весь смысл существования страны украины государства украины вы я один из инициаторов национальной гвардии 29 числа ну, если вы помните тогда были да, дикие морозы да, вот да, тогда Тогда совершенно политики между собой как-то начали пытаться договориться, а на Майдане зависла такая пауза, и каждый день было, вот сейчас будет штурм, вот каждый день было, и так немножко все это нагрузило. Вот, и мы решили, что нужно поднять дух, что вот нужно провести некую такую акцию, которая поднимет дух ребят, вот, чтобы они поняли, за что они здесь стоят. И мы в Украинском доме 29 числа провели... Такое мероприятие, убитности украинской нации, где мы После сказали... В СМИ появилось, появилось, что это збройное угруппование, и всем требуется дать 10 лет, как минимум. Захарченко очень говорит. быстро да, отреагировал. Да, и, и, и в этот же день самое интересное, на российском телеканале, там есть такая, такая программа поединок, на котором был Жириновский и, и Бузина. И Жириновский ну, в своем стиле кричал, что сегодня они нации давали присягу, они нацисты, ну посмотрите на меня, вот я нацист тогда в этой ситуации. Для нас нация это, это политическая штука, это, это выбор, это осознание. Я еврей, который совершенно четко осознает себя как украинец. Я понимаю, что я хочу проявляться, хочу жить и хочу э, творить на этой земле, потому что это, это моя родина. Поэтому я украинец, но я не, менее, не, не, не менее я горжусь тем, что я еврей. Вот такая была идея. Мы дали убитности украинской нации. 216 человек ее приняли. И мы сказали, что каждый человек, который присягает своей нации, для нас является национальным, э, э, национальным гвардейцем. Вот так започатковывалось. Народная так. инициатива, Сказали громадская ее, инициатива национального гвардии. Из, из тех, что дали обидницу, 27 буквально через 2,5 недели э, положили свои жизни здесь на баррикадах, они ушли э, на брасну сотню, 27... 27 сотни. человек, да, и, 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 и мы, и мы и как те, бы пытались... Пытались найти есть. всех, помочь, и вот э, послед, последний парень, которого вот мы, мы хоронили, неизвестный слава, потом мы узнали, что это Святослав, Вот, что тоже очень... Ну, интересно, потому что вот он стал неким символом для нас. Символом неизвестного героя. Точно так. И сколько и их в Киеве, сколько их здесь полигон на этих баррикадах, скольких уничтожили. Вот. Еще очень неизвестно, очень неизвестно, да Поэтому э это действительно памятник. Всем неизвестным героям, которые хотели изменить нашу жизнь к лучшему, точно так, точно так. Вот, поэтому, как бы, и в нашем понимании, Национальная гвардия это, это то образование сознательных людей которые призваны защищать национальные а, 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 народовладия. Вот, к сожалению, вот вы знаете, у нашей страны есть странная история, заговаривать все высокие, высокие какие-то понимания. Вот я начал говорить народовладе и понял, что я, не, меня могут неправильно понять в связи с тем, что делает товарищ Медведчук. Вот. А народ, прямое народовластие, это когда народ принимает решения. Наш народ не дурной. Наш народ способен, никто лучше него сам не знает, как ему жить. Дайте возможность, доверьте своему народу. И мы, и мы знаем, как это можно сделать, как можно проявить тех меритократов, тех людей, которые достойны, действительно, а, а, которые будут постоянно. А, то есть схема национальных сборов дает возможность постоянного контроля над действиями тех людей, которые, которые двигаются дальше по лестнице национальных сборов. Поэтому а, а, Национальная гвардия, в нашем понимании, это вот действительно такое народное движение, а, а, которое, с одной стороны, защищает свою страну, с другой стороны, защищает народ а, как, как, как источник власти, как, ну, как все, что есть в этой стране, самое главное, самое важное. И не правда, что у нас нет людей, которые вели бы за собой скажем патриотов, которые просто здесь не всем на Майдане тоже не всем дали выступить, высказаться когда происходила революция здесь политические силы просто как бы Турчинов я говорила уже, повторяюсь, приватизировал микрофон, но они не приватизировали украинский народ и у него есть свои, своя точка зрения, свои герои свои представители и и, и они естественно себя проявят, потому что ничего нельзя ничего нельзя остановить. Процесс запущен. Для нас майдан это это точка как бы запуска процессов. Вот. Мы вырвались очень серьезно с точки зрения духа. Майдан проявил дух этого народа. Вот. Всегда очень добрый народ, вдруг сказал, что нет, ребята, вот мы стоим и будем стоять до конца. И это, конечно, поражает. Вот. С другой стороны, конечно, и проявились очень большие заболевания этого народа, потому что ну, за все это время Майдан ни разу не объединился. Вот хорошо это или плохо я не, не буду об этом судить но тем не менее как есть вот, э, Майдан вот сейчас в постреволюционную э, ситуацию к сожалению не продуцирует никаких следующих смыслов вот, но это процесс нужно с этим просто как бы согласиться это принять вот, и двигаться дальше.